Всем привет, всем доброго прекрасного дня, как всегда теплого, позитивного, чтобы у вас все было хорошо. И вы на канале Кубики Лайф, и я с вами Макс Мастер. Сегодня будем делать как бы лайфхак, бюджетный вариант, как мы будем красить железобетонный забор. Нам понадобится грунтовочка такая, 1 к 3. Ну есть 1 к 4, 1 к 5, я не знаю там. Это сами смотрите, кто что купит. Колорит такая баночка. И просто вода. Вода, понятно, у всех есть. Я разбавил уже. Сейчас покажу. Вот какой у меня цвет получился. И смотрите, сколько много получилось. Это я пробую. Это 1 баночка колорита. 7 литров воды. Ну и грунтовки 2 литра. Что, погнали, мне самому интересно. Просто я сегодня вышел, был дождь. Думаю, ну все, что делать? Не знал, что делать. Женя уехала, капец. Я вам говорю, это мой поводырь. Он когда здесь, я что-то делаю все время. Его нет, я хожу, может то сделать. Не пойдет, там погода не там, может то сделать. Блин, там ветер. Она конкретно знает, что делать. Сказал. Кстати, напишите видео в комментариях под этим видео. Хочу попробовать. Я посмотрел тоже в интернете. Есть у нас пол там неровный где-нигде. Фанеру покупать она дорогая, и как вам сказать, там такие перепады. Я фанеру не смогу выровнять, потому что там есть, допустим, ровно идет и резкий перепад. Ну, фанеру положу, там будет бугор. Я не знаю, как выравнивать. Есть самовыравнивающий, такая, я не знаю, там, ну, как раствор. Выливаешь, я так понимаю, и он сам выравнивает пол. Вот я Жене предложил, все, Женя вчера так, все, давай, начинай с нашей спальни, все будет. Я говорю, да подожди ты, еще работы миллион. Ну что, погнали, попробуем. Блин, как мне хочется вот это еще быстрее вот этом сарае убраться. Это мы Жене уже продумали. Это если что-то мы будем привозить, нам еще там надо металлические рейки для арки, для роз. Мы приезжаем прицепом, привозим материал и в этот прицеп загружаем все вот это вот. Хлам. Стыд и хлам. Погнали. Я думаю, я подожду, посмотрю, как она высохнет. Потому что какое-то получается как-то не очень. Что-то оно впитывается, а серого ничего не остается. И все видно, кстати, где там помазано, где там что. Да, короче, не знаю. Ладно. Как говорилось в видео, надо подождать. Он будет бледный, потом будет высыхать, чернеть. Посмотрим. Я лучше подожду, чем я буду зря сейчас красить. Как бы сдалека получается более-менее. Ну, сейчас расскажу. Там, короче, будет слой верхний, сейчас подойдем. Я 2-й раз сделал. Ну, так попробовать. А внизу тот, что 1-й раз мы красили с вами. Скажу одно, что кисточкой, как бы попробовал и кисточкой, и валиком. Когда ими красишь вертикально, очень много падает на низ. Я думаю, я попробую все-таки залить это в пульверизатор, вот этот, который я деревья крашу, или что. Не тот, что мы с папой красили, а... Ну, такой, который деревья распылять. Посмотрим, что будет. Просто там, я думаю, где какие-нибудь мелкие такие щепинки будут, может, где будет попадать, засираться. И буду накрывать, наверное, туи. Потому что туи могу поухандохивать. Другого варианта нет. Потому что если реально эту сторону красить, такой дорогой краской, ну, немножко жалко. Посоветую с бригадиром. Сейчас позвоню Женьке. Короче, она сказала вообще ничего не делать, потому что реально смотрится, как, знаете, как отработкой помазал и все. Короче, что вам сказать, я посоветовал лучше не делать. Если какая-то светлая, может, где-то желтенькая или какая-то розовая, то может оно смотрелось бы ничего. Но серая, это как грязь какая-то. Ну, блин, я развел, я думаю, сейчас в этот распылитель залью, покрашу, потому что это грунтовка, как я говорил. Он заливает хотя бы дырки, ну, эти отверстия, где в бетоне. И потом просто покрасим какой-нибудь другой краской, да и все. Так что посмотрю. Ну, блин, это будет все время весь забор как грязный. Ладно, ничего не сделаешь. А куда я? Что, вылью, что ли? Тоже жалко выливать.
Мы не будем портить этот вот забор. Короче, я просто погрунтовал, как грунтовочку. Потом будет где-то серенькая. Ну вот, вы видели, как получается. Если честно, я бы сказал бы, ну, извините за выражение, ну, Г. Ну, такой серенький, ну, как грунт, то нормально. Но вот эти швы все виднеются. Я думаю, что я погрунтую, как Женя предложил сделать. И, знаете, есть такая цементная краска, цементная. Цементом будем делать. Она как раз, знаете, в чем плюс? Она, цемент смажет вот эти вот швы, его не будет видно. Он таким, типа, как цементом делается. И эти швы замажутся. Ну, вот этим вот я второй раз покрасил, смотрите. Как будто реально я взял мазуту какую-нибудь и туда просто ее льнул. Не, это, я не знаю, это лайфхак вообще ни о чем. Только что, если я думаю, знаете, просто что черный, наверное, цвет. Просто я видел по видео, они делают, знаете, уже сделали декоративный такой красивый камень и кисточкой красят. Ну, может быть, если, я еще раз повторюсь, светлая краска. Но это, ну, вот так вот нормально. Ну, здесь все видно, это никуда не пойдет. По сравнению. Где Саша едет. Это хорошо. Мастерок есть же у тебя? Да. Шпателем будет. Шпателем. Да, шпательком будешь снизу вот это замазывать. Видишь? Что больше, тут вот больше, там меньше, что там может это. Не все. А как я эти могу замазать? Да, сам это можешь делать. Нет, да. Тряпочка. Я могу тебе ножик оставить или лезвие оставить. У меня есть такая. Лезвие есть такое? Да. Ну все, лезвие поцарапаешь. Ну я думаю, позже лучше, когда он будет крошиться, так размазывается просто. Ну позже чуть-чуть, да, но уже оно почти, понимаешь. Так. Так. Фуга есть, тут есть. Так ровно здесь. Практически ровно. Тут совпадает. А фугу просто, да, с этим? Как силикон разбавил. Да, жители пишут, пальцем позапихивал и потом так затеряли. Потом, может, будет фуг, найдется, может быть. Ну хорошо, потому что тоже зеленый это есть. И сюда зашпаклевать и будет тебе и закраситься. Ну, поверь, чуть-чуть это вымучится.